Человечество веками блуждало во мгле. Люди рождались, чтобы умереть. Нищету, голод, рабский труд принимали они за жизнь. Так проходили века. И вот революция. Мы родились, чтобы отдать все, что у нас есть. Свои сердца, свою кровь, свои мускулы. И мы говорим: революция, бери, это принадлежит тебе. Перед лицом грядущих поколений мы будем в ответе. Они спросят нас: а все ли вы сделали, что могли? И мы им ответим: да. А потом мы спросим их, людей грядущих поколений: как думаешь, имеем мы право? Имеем. Спрашивай. А все ли вы сделали, что могли? Не притомились ли от борьбы? Не закралось ли в вас равнодушие? Молчат.